Друзья, привет! Сегодня вы купили филе тунца, и я покажу вам, что из этого можно приготовить. Мы приготовим салат с тунцом татаки. Для этого нам понадобится микс зелени, огурец, помидоры, лук, авокадо, собственно, тунец и заправка. Расскажу позже, из чего она. Приступим. Берем миску и начинаем смешивать ингредиенты. У нас есть рукола, шпинат и фризе. Вы можете заменять на другие салаты, какие вам больше там, по вкусу или, может быть, что-то, что было на рынке или в магазине, без проблем. Берем огурец. У нас зимний огурец, поэтому я рекомендую снимать шкурку. Вот такой у нас получился кусок. Я срезаю без серединки, чтобы она тоже не текла. Выкидываю. У меня вышли вот такие вот кусочки. Добавляем огурец в салат наш. Берем помидоры черри. Возьму три штучки. Разрезаем напополам, добавляем в салат. Теперь нам понадобится четвертинку авокадо. Нарезаем просто кубиком. Добавляем к салату и добавляем немного синего лука. Лук перьями. Вот такая база для салата у нас получилась. Красивая, весенняя, яркая. Друзья, теперь берем тунец. У нас филе тунца. Это норвежский дикий голубой тунец. Которые мы вылавливаем и привозим он уже прошел шоковую заморозку поэтому можно не боясь употреблять его в пищу в сыром виде но поскольку мы готовим салат и сырой тунец не совсем сюда подойдет мы сделаем из него татаки он будет немного у нас обжарен с каждой стороны но при этом будет теплым но сырым внутри также хочу напомнить что тунец достаточно диетическая рыба если вы готовите виде стейка, то можно не бояться добавлять какие-то жирные соуса, потому что этим он не испортится точно. Берем вот такой вот кусочек. Он примерно 100 грамм. Солим. Лучше это делать до жарки, потому что мы не будем его долго жарить. Мы будем обжаривать буквально по 10 секунд с каждой стороны. Перчим сразу и добавляем немного масла. Сковородку можно оставлять сухой, не добавляя на нее масло, потому что мы уже хорошо и изобильно э, все добавили здесь. Берем наш тунец и начинаем обжаривать с каждой стороны. Очень важно не пережарить рыбу, потому что она будет сухая и будет рассыпаться. Ну и, в принципе, полностью проготовленный тунец – это невкусно. Также, если вы хотите Сделать заготовки на салат, потому что у вас гости там приходят позже, допустим, то после жарки тунца лучше окунуть его в холодную воду или в воду со льдом. Мы будем собирать салат сразу, поэтому я не буду его охлаждать. Для того чтобы приостановить процесс приготовления, лучше окунуть в холодную воду, чтобы он у вас не дошел, пока вы не будете делать э, салат. Наш тунец готов, можно посмотреть, серединка сырая. И выкладываем наш салат, в заготовку. Затем берем наш тунец подготовленный, нарезаем его кубиками. Выкладываем наш тунец на салат. И заправляем нашей заправкой на основе соевого соуса, бальзамического уксуса, оливкового масла, соли и перца. Поливаем обильно на рыбу и немного сбрызгиваем сам салат. Друзья, мы закончили. Приятного аппетита!